दुनिया चले न श्री राम के बिना, नाम जी चले न हनुमान के बिना, भक्ति मिले न मान के बिना, मुक्ति मिले न श्री राम के बिना, दुनिया चले न श्री राम के बिना, राम जी चले। हनुमान को ढूंढो, हनुमान जी का देखा घर की एक कोने में बैठ करके, रघुपति राघव राजा राम पति का नाम जप कर रहे थे। भगवान ने पूछे हनुमान जी, अभी मैं तो जा रहा हूँ मरते जगत छोड़ करके अपना बैकुंठ में जाना, तुम नहीं जाओगे? देखो हनुमान जी क्या कहते हैं, बोले प्रभु वहाँ क्या तुम्हारी कथा मिलेगी, वहाँ क्या तुम्हारी कथा मिलेगी? भगवान ने कहा जो मैं स्वयं हूँ, श्री कथा की क्या जरूरत है? हनुमान जी क्या कहते हैं, आप जहाँ पर हो वहाँ हो सकता है तुम्हारी कथा, नहीं हो लेकिन जहाँ तुम्हारी कथा हो वहाँ 100% आप वहीं पर हो सकते। इतने कथा की महत्व, इसलिए स्वर्ग वैकुंठ छोड़कर के भगवान स्वयं वैकुंठ छोड़कर सब हनुमान स्वयं क्या करते हैं, बोले जत्र जत्र रघुनाथ कीर्तनम। आप लोग राम कथा कहीं होता होगा देखते होंगे, सबसे पहले हनुमान का तस्वीर लगता है, क्योंकि राम कथा के सबसे बड़े रचयित्री हनुमत लाल है। कितने महिमा अभी प्रभु के घर में सत्संग हरि कथा हो रही है, समझो ये घर क्या बन गया, बोलो बोलो घर क्या बन गया, जोर से हनुमान। क्या नाम? विजय पाल। बोले विजय पाल, प्रभु की उनकी परिवार होती घर में, घर में संतों को बुलाए, घर में हरी चर्चा हरी कीर्तन हो रही, इससे बड़ा बात जगत में कुछ हो ही नहीं सकता है। जब घर में सत्संग हो जाए ना, फिर क्या होता है, बच्चों का सबका मन परिवर्तन हो जाता है। कितना बिनो सत्संग विवेक नावी, राम कृपा बिनो सुलभ ना सोई, जब तक ठाकुर का कृपा नहीं हो तब तक जीवन में सत्संग नहीं मिलती है। लेकिन जब जीवन में सत्संग मिल जाए ना, फिर क्या समझो, क्या समझो, जब हनुमान जी माता सीता को ढूंढने के लिए कहाँ पर पहुंचे, लंका में पहुंचे, वो सोच रहे थे भैया लंका में कहाँ पर उतरे तो कहाँ उतरे, हटात देखा है कि तुलसी वृक्ष लंका रावण जा रहा है तुलसी का पेड़ जैसे, तुलसी पेड़ तो भी भक्तों को घर में तुलसी का पेड़ होता है, इसका मतलब क्या, हर घर में तुलसी पौधा रखनी चाहिए, किस किस घर में तुलसी पौधा है, खा तो जाओ गुजर कहता है गुजरिया खोल खबरिया तेरे घर में आया हूँ। सचमुच से गुजरी कौन है, सब गोपियाँ, गोपियों को सब कहते, क्या कहते गोपियों को, गुजरी कहती है। सचमुच से आप कोशिश करो, आप लोग सबसे मुझसे गोपी मतलब क्या होता है, इंद्रिया, और पी मतलब पीना, जो निरंतर इंद्रियों को द्वारा कृष्ण भक्ति रस को जो पान करती है, ये कौन है, ये गोपी। सचमुच मेरी जो प्रचार है गुजर समाज में, जोर बुरा है, और अभी एक और कौन से काम होने वाले, काली कौन से काम, однажды проповедовал там бы под месте али इसलिए खोड़ा, इसलिए ये जितना गुजर गांव है ना, अभी ये जो गुजर समाज है ना, проверяем просто качество, как хороший перевод слышал, लेकिन अभी भी हमें напишите пожалуйста, कि अगर इनको भक्तों का संघ मिल जाए ना, कि बहुत जल्दी, पहले तो इनका धर्म संस्कार है, это говорит, я думаю, что вы люди очень простые. Если сейчас, если они услышат познание, то это будет, они становятся быстро вайшнавами. Вайшнавы — это человек простой, он быстро понимает вайшнавизм. बहुत अच्छी बात है, इसलिए आप लोग ये संस्कार को अपने घर में रखा करो। और एक चीज देखा गुजर गुजर का घर में, जो माता है ना, जो लड़के लोग लड़कियां गुजर समाज काम это будет очень помогать быстро обретать веру, пока не слышит, как просто все наполняет.
меняется от веры. Женщина – это Лакшми в доме. Ее называют Лакшми. Жена в доме – это Салакшми. Когда Ханумана в Пулосе была дома, что значит Пулосе? Свой дом называть именами Господа. Потому что все, что мы принимаем, все по милости Господа. Поэтому все должны помнить, должны повторять имя Господа. Почему они люди приходят, уходят из мира? Если мы... А все, кто приходит к нам домой, будут приходить в гости к нам. Если мы прямо над дверями напишем имя Господа, то они будут постоянно вспоминать его. Если мы читаем его образом, через некоторое время наш дом также превратится в обитель Господа. Итак, Кришна написал на своем доме Шри Рам. Он нарисовал на нем чакру, булаву, брака или молодец. Поэтому не нужно в своем доме вешать портреты актеров, актрис мирских. Некоторые люди. Некоторые люди, они просто себе бумажные кладут, получают бумажные своих кумиров, актеров, знаменитостей. И на кого мы медитируем, то мы становимся похожи. Но нет смысла быть становиться похожими на этих актеров, потому что, посмотрите, 20-30 лет назад были актеры знаменитые. Сейчас уже никто не знает, никто не помнит. Поэтому вместо этого нужно стараться вместить дома фотографии Господа, изображения Господа, святые имена. Потому что человек, когда заходит в дом, он будет смотреть в дом, он будет видеть эти изображения, он будет вспоминать о Господе. Таким образом, совершать преданное служение. Если... Мы в своем сознании будем понижать, если мы портреты актрисов, актеров будем вешать на стену. А если? Если мы наоборот на стены будем вешать Господа, то наш дом превратится в Варикунху. Кто-то нашим братом Раману, который пожаловался Раму. Доме твоего брата написаны имена твоего врага, Рама, Равана пришел, позвал его, говорит, о, Вибисан, выходи из дома. Почему ты пишешь имя моего врага у себя на стене, на стене своего дома? Кришна говорит, здесь написано, что имя Рама. Говорит, это же мой враг. Еще один урок отсюда из этой истории тоже можно вынести. Как мы должны совершать бхакти, мы должны слушать. Выбиши говорит, я люблю моего брата и его супругу. Моего брата и моего супругу. Так, первое имя. Раван, его жена Мандакри зовут. Первый слог Ма. Это имя Ма, Раван. Раван и Мандакри. Поэтому я говорю, ваше имя напишу на самом деле. Шри Рам. Но в Индии, если женщина несет тело по тулусе, то муж скажет сразу, придя и скажет, что хочешь бабаджи стать. Вы слышали имя Мирабай, например?
Есть мир вопрос в нее. Даже собаки лаяли на нее. Но она не сдавалась на нее, обещала на это внимание, просто совершала по акцию. विभीषण का रोम रोम से प्रभु का नाम निकल रहा है। हनुमान देखा कोई कपट व्यक्ति का रोम रोम से कभी प्रभु का नाम नहीं निकल सकता है। जो भगवान का सच्चा प्रेमी होना उसकी रोम रोम से प्रभु का नाम निकल सकती है, हैं? उसकी रोम रोम से निकल सकती है। इसलिए उन्होंने समझ गए कि भगवान की प्यारा भक्त। फिर बाहर आए, फिर दरवाजा खटखटाए, फिर विभीषण निकले। जब विभीषण निकले फिर हनुमान जी को साथ में विभीषण का साक्षात्कार हुई है। होने पर जब विभीषण को ये पता चला ये कौन है, ये श्री वीर हनुमान कौन है। माता कोई बात मत करो, पास में बैठी रहती। Так, Вибишан. Если вы не знаете, кто он, Вир Хануман. Он вышел из дома. Вибишан кля говорит. Когда Вибишан был Ханумана, то он говорит, о Хануман, огромная милость пролилась на меня сегодня. Я очень удачлив, потому что я сегодня вижу Вишнава, получил удачу Вишнава, потому что я живу в Маланке. Обратите демонов, а здесь, в этой самом как бы адском месте, я получил удачу Вишнава, я очень-очень удачлив. 100% Рама, он принимает милость меня, поэтому он стал себя ко мне. Если преданный приходит к нам в дом, это значит, что мы очень удачливы. भगवान इसी जीवन में ही हम अपना बेड़ा पार करा देंगे, अपना श्री चरण में ठाकुर स्थान दे देंगे। इसलिए कृष्ण कहते हैं скоро покинем круговорот рождения смерти. Не нужно подрождаться больше. Если Вайшнав приходит нам в дом, это значит, что время приходит. Получится освобождение из материального мира. Поэтому очень удачно, что сегодня святые пришли к нам в дом и совершаем харикиртан, повторяем святое имя. Поем бхаджан. Это самый высший дар на жизнь. Поэтому надо еще один шаг вперед сделать. Что мы должны сделать? Хозяйку дома зовут. И невестку. Когда святые приходят нам в дом, мы должны что-то дать им. И что-то забрать. То есть, когда святые приходят, мы должны что-то дать, что-то взять. Что мы должны дать? Когда к нам приходят святые, мы должны дать все свои проблемы, грехи, все свои неприятности, оскорбления. А что взять? Взять бхакти. И нам нужно следовать четырем регулирующим принципам. Нам не нужно играть в азартные игры. Например, Кришна Махарадж, он потерял царство, потерял супругу, все потерял, потому что проиграл в кости. Как нас опасно.
И дальше Будда рассказывает историю Драупади, когда Шасан начал раздевать ее, и она обращалась ко всем по очереди, к своим мужьям, с тем старшим, которым начали, к Бхиме, но никто не мог ей помочь. Поэтому старайтесь жить просто, не желайте много, не нужно вам много денег, старайтесь вести простую жизнь, совершать баджан. Да, у вас все будет благоприятно, все будет спокойно. Когда люди приходят, чтобы выиграть денег, жаждой наживы, и проигрывают миллионы и миллионы рупий. Поэтому не нужно надеяться, что таким образом мы разбогатеем. Не нужно играть в азартные игры. Второе, чему нужно следовать в нашей жизни, это избегать интоксикации. Алкоголь, наркотики, кофеин, чай, табак. Все это нужно исключить из своей жизни. Мать и отец — это первые гуру. Плохой пример, если мы будем потреблять алкоголь, то наши дети тоже будут копироваться со временем. Они тоже будут пить чай, кофе. Как, если мы сами пьем, как мы будем советовать нашим детям бросить это? Есть три преимущества принятия алкоголя. Первое преимущество. Всегда воры будут в доме. Никогда не будет спокойствия в доме. Покой никогда не будет в доме. Воров не будет. Почему? Потому что они все пропьют, нечего будет в доме, поэтому воры не придут. Второй бонус от употребления интоксикации. Они никогда не испытают радость, потому что они умрут очень быстро. И третий какой бонус. Собаки будут очень видеть, что человека будут облизывать. Почему? Потому что человек будет лежать без сознания на улице, пьяный. Собаки будут лизать его. Поэтому старайтесь не употреблять интоксикации, не советуйте своим мужьям тоже не употреблять. है ना कोशिश करना जैसे प्याज लहसुन छोड़ दिया जैसे नवरात्रि आता है हम लोग 9 दिन तक обычно люди не едят мясо, но они употребляют лук и чеснок. Когда дурга, например, пуджу проводит, तो दुर्गा मुर्गा नहीं, जो चीज माता को पसंद नहीं वो चीज हमें भी पसंद नहीं आनी चाहिए. जो चीज नवरात्रि есть врата, девятидневная врата, посвященная Дурге, и там нельзя есть лук и чеснок, даже вот в эти дни. То есть люди 9 дней, они, чтобы удовлетворить Дургу Деви, не едят лук и чеснок, а потом снова начинают есть. Зачем начинать? Просто можно не употреблять это. А почему люди не едят, почему Дурги не предлагают? Потому что она не принимает в эти 9 дней. А вы думаете, потом она принимает это, думаете, она не нравится? Нет. Полубоги они не любят тоже ни лук, ни чеснок. Один демон был между луной и солнцем. И Господь, когда полубоги демон пахали молочный океан, тогда Господь в форме махини, он принес нектар. И один демон просто плотно проигнорировал ее проглотить, потому что она срезала ему голову. И отсюда появился лук и чеснок. То есть лук и чеснок — это продукт, по сути, Гуна. Там Гуна, продукты Гуна невежества. И надо стараться избегать таких продуктов. Еще одна вещь, Гурдев говорит, что раньше, когда корову убивали, был процесс.
они резают ту корову, бьют ту корову, и они оживляли эту корову, возвращали молодое тело. И однажды они это делали тоже ягью. И однажды в течение яги у одного человека возникло желание съесть мясо с этой яги. Они провели эту ягью, и появилась новая корова, и у нее не было не было куска мяса. И тогда Риши погрузился в медитацию и увидел, что они видели, что вот кусок этого мяса, который человек попробовал и как бы выбросил его на землю, из этого куска мяса вырос лук и чеснок. Поэтому они не вегетарианского продукта. Кришна никогда не любит ни лук, ни чеснок, никогда не принимает. Мы хинду. Мы верим в Гиту, либо нет. मतलब है जो व्यक्ति अपना लिए खाना बनाता है मेरे को भोग नहीं लगाता है वो केवल पाप Кришна говорит, погодите, тот, кто не предлагает мне пищу, вкушает лишь только грех. Но тот, кто предлагает мне пищу, он вкушает нектар. Вы слышали имя Судама? Кто слышал имя Судама? Судама, он был бедняком, но потом он был как бы очень бедным браманом, но когда встретился с Кришной, затем он разбогател. Они учились вместе в Гурукуле с Кришной. И однажды Гуру Мата дала Судаме чаны. То есть, они когда с Кришной учились, то Судама, он не поделился с Кришной однажды чаной. И поэтому он оставался бедняком. Но затем, когда Кришна уже стал царем в Двараке, то Судама отправился к нему, и все, что у него было, он немного риса ему предложил. И когда Кришна съел несколько... Он съел одно зернышко, и он пообещал ему царство. Потом, съел вторую рисинку, Кришна пообещал ему из благодарности отдать ему весь мир. И Лакшми тогда Рукмини остановила его, сказала: «Не ешь третью, иначе ты отдашь самого себя». И затем, когда Судама, он вернулся обратно к себе домой, увидел, что вместо его старой хижины был огромный дворец, и красивая женщина встречала его с Сарати. Тогда Судама спросил: ты кто? Я не знаю тебя. Она говорит: я же твоя жена. Какой урок отсюда можно извлечь? Если мы даем что-то Господу, даже зернышко, то мы в тысячу раз получаем больше. А если не даем, то вкушаем лишь один грех. Все, что вы готовите, предлагайте Господу, предлагайте. Не готовьте просто для себя, готовьте для Господа. आप कुछ दिन प्याज लहसुन नहीं लगा कर खाओ आप देखोगे प्याज यहाँ कटेगा खड़े भी नहीं हो सकते इसलिए Если вы не будете есть лук и чеснок, хотя бы несколько дней, то вы потом почувствуете, насколько они мерзко пахнут, и вам не захочется больше есть. На самом деле, в традиционной Индии не было ни лук и чеснока, никто их не ел. Ни мяса, ни рыбы, ни яиц, ни лук, ни чеснок. Все это пришло с пришествием мусульман. Пожалуй, 3-4 поколения назад никто не ел в Индии мясо, рыбу, лук, чеснок, невегетарианскую пищу никто не употреблял. इसलिए सचमुच से आप सब जैसे गोपी बनाओ और क्या करो भगवान भोग लगा के खाओ और विशेष करके भगवान का नाम जपो।
Поэтому то, что готовите, предлагаете Господу, совершайте Харинаму. Повторяйте. Твое имя. कलयुग में केवल भगवान ने सबसे सरल उपाय रखा, बोले जो कुछ करो अपना घर को क्या समझो, ठाकुर का मंदिर क्या समझो, किसने दिया, ठाकुर ने दिया, भगवान का दरबार। Считайте, не просто дом, это не ваш дом, считайте его своим как бы, храмом, домом Господа. Все, что вы зарабатываете, это проявление Лакшми, богини процветания. Лакшми ваш, нет, Лакшми Господа, принадлежит Господу Нараяне. Лакшми это супруга Нараяна. Если мы Лакшми задействуем в служении Господу, тогда Лакшми будет довольны, примут на нас еще больше милости. Мы убираем наш дом, подметаем его. Поэтому считайте, если ваш дом, храм, если ваш дом Вриндаван, то убирая его, вы думаете, что я убираю, я подметаю Вриндаване. Потому что это же дом Господа. И дети тоже не являются наши. Это дети Господа. Так гопи, например. Что гопи делают? Они совершают свои важные обязанности и всегда поют святые имена. Поэтому не нужно, чтобы повторять это имя, не нужно слишком много денег. И когда человек умирает, то ничего мы с собой не возьмем, только святое имя с собой возьмем. Когда выйдет человек умирает, его несут и говорят, рам, нам, сатьяхэ. Говорит, что в этом материальном мире единственным истинным является имя Господа. Все остальное является ложным. Поэтому сами совершайте баджан, старайтесь сами, не будете своих детей, чтобы они прозвучали баджан хотя бы один круг Харинама. Тогда, когда мама и папа совершают баджан, то и дети совершают баджан. С утра, проснувшись, совершите омовение. Повторите немного святых имен, с тем занимайтесь своими домашними обязанностями. Вы увидите, как ваша жизнь улучшится. Потому что всю деятельность, которую вы совершаете с именем Господа, то эта деятельность принесет успех. Почему? Потому что вы почувствуете удовлетворение в сердце очень сильное, потому что вы это будете делать с преданностью. Если вы в течение своей работы, действий, повторять это имя. Например, Риши Прабу, который здесь живет тоже. Его имя полностью изменилось, когда он стал повторять свое имя. Бачче
खुद भी करो और बच्चों को करने के लिए संस्कार डालो। क्या संस्कार डालो? घर में हर बच्चों को बोलो स्कूल जाने से पहले एक माला जप करके स्कूल जाएगा, ठीक है। लेकिन पहले खुद करो फिर करके, ठीक है। तुलसी तो हरिनाम संकीर्तन की करो। आज 55 सेक्टर में बड़े गुरु जी बचपन सेक्टर में उनको जो शताब्दी 100 साल पूरी हुई वहाँ पर बहुत बड़ा उत्सव हो रही है। इसलिए आप सबको निमंत्रण है, किसी संतों के उत्सव में जाओगे तो संतों का आशीर्वाद मिलेगा, उनकी कृपा मिलेगी। सबके सब आना, कौन कौन आओगे? हाथ उठा सबके सब, सबके सब आना। और एक एक व्यक्ति है ना, अकेले अकेले नहीं, हमारे बड़े गुरु जी कहते 10-10 को लेकर आना। और जो झुंडपुर के जितने भक्त बैठे हुए हो, अक्सर करके जो झुंडपुर के लोग बड़े गुरु जी का शिष्य है, सब बड़े गुरु जी से सबके सब पटकी मारा लिए थे। सबके आना तुम लोग, ठीक है ना, पूरा परिवार को लेकर आना, पत्नी बच्चों को सबको। और झुंड पूरा पूरा देखो, हमने कथा बहुत जगह पर की है, लेकिन झुंड पूरा में कितना आनंद आया। और हम सभी ने प्रोग्राम посвящению ставится когда вы к вам приезжаю, в вашем услуге появляется, я чувствую очень сильную радость сердца. Мне очень важно, чтобы вы пришли. Я сегодня просад, я здесь совершал декларацию в Чандапуре. Харикатхуи, Гурдев Бхагават. Я приехал туда, и все там пришла, вся деревня, все были настолько удивлены, навлены, все танцевали в Виртане, приготовили печальный просад. Мне очень понравилось здесь. भैया सही बात है ना, सही बात है। झुंड पूरा सचमुच से आप लोग बड़े भाग्यवान हो। अभी हम जल्दी जल्दी कोशिश करेंगे और भागवत कथा करने के लिए, ठीक है। इसलिए आप लोग जल्दी जल्दी, हम लोग अभी प्रोग्राम शुरू होने वाले 4 बजे से, हम लोग को जल्दी जल्दी जाना है। हमारे साथ में भी और सारे भक्त लोग थे, हम सोच रहे थे हमारे प्रभु जी कहाँ से अजय भाई, इसलिए हम बोल रहे थे बोलने के लिए समय नहीं वहाँ पर, ठीक है। हाँ थोड़ी सी ताली बजा सब खड़े हो जाओ, थोड़ी ठाकुर का कीर्तन हम कर देते हैं। और सब से हम तैयार हो गए, बढ़िया बढ़िया कपड़े पहन के लिए सबसे सब आना। हरे कृष्ण बोलो।